За последние 6 дней я опоздал в школу 7 раз, и я клянусь, что это из-за того, что мой будильник на iPhone просто не сработал. Это могло бы выглядеть как глупая отмазка, однако Apple официально признала, что у iPhone имеется такая проблема, и они уже активно ее устраняют. А началось все с массовых жалоб в TikTok. Люди прямым текстом кричат: «Вы хотите, чтобы нас уволили?» Компания рекомендует убедиться, точно ли включен будильник. Режимы без звука и не беспокоить на него не влияют. Также они подозревают, что это может быть из-за функции распознавания внимания. Она снижает звук оповещений, если пользователь смотрит на свое устройство. Так что выкидывайте свои iPhone, приобретайте Android и перестаньте уже опаздывать на алгебру.